крик. С ним на устав погибали индейцы и покорители Америки, солдаты Второй мировой и штурмовики далекой-далекой галактики. Сегодня мы расскажем, откуда он взялся. У всех, кто делает кино, есть свои тайны и легенды. Маленькие детали и шуточные послания, которые не замечает даже самый внимательный зритель. Люди, которые занимаются звуком, не исключение. Одна из таких легенд — крик Вильгельма. Смешной и нелепый вопль, который с середины прошлого века кочует из фильма в фильм. От «Звездных войн» до «Бесславных ублюдков». В 1976 году саунд-дизайнер Бен Бёрд подбирал звуковые эффекты для фильма своего друга. Друга звали Джордж Лукас. Он только что показал рабочую версию «Звездных войн» своим коллегам. Те не церемонились. Фрэнсис Форд Коппола назвал картину детским бредом, а Брайан де Пальма — пердежом. За доработку черновика в итоге взялся целый штат специалистов, в том числе и по звукам. Одним из них был Бен Бёрд. За пару лет до этого в поисках необычных звуков Бен отсматривал старые фильмы и обратил внимание на вестерн «Атака на реке Фезер». В картине солдат по имени Вильгельм отчаянно кричит, когда в его ногу вонзается стрела индейца. Бёрд немедленно похитил интересный сэмпл себе в коллекцию. Спустя 3 года крик принадлежал уже безымянному штурмовику. Эффект оказался таким уместным, что в следующем эпизоде «Империя наносит ответный удар» его использовали уже дважды. Всего 2 фильмами Бен Бёрд умудрился сделать крик Вильгельма не только своим фирменным знаком, но и тонкой шуткой для всех работников киношного звукового цеха. Крик перекочевал из вселенной «Звездных войн» в следующую эпопею Лукаса, а потом и в фильмы других режиссеров. К концу 80-х шутка приелась, ее начали использовать все реже, и, казалось, Вильгельм замолчал навсегда. Но в 90-х о нем узнал молодой и подающий надежды режиссер Квентин Тарантино. Он немедленно включил крик в свой дебютный фильм «Бешеные псы». Но к тому моменту уже стало известно, что в «Атаке на реке Фезер» использовался не оригинальный, а уже готовый крик. Выяснил это все тот же Бен Бёрд. Между сиквелами «Звездных войн» он зашел в архивы Warner Bros. И узнал, что Вильгельм из вестерна 1953 года кричал чужим голосом. Режиссер «Атаки на реке Фезер» Гордон Дуглас в свое время просто взял сэмпл из фонограммы вестерна «Далекие барабаны» про освоение Флориды и борьбу с индейцами. Из графика рабочих смен «Далеких барабанов» выяснилось, что первым включал студийный микрофон Шеп Вули, музыкант и киноактер, мелькнувший в нескольких классических вестернах. Сам Вули никогда не подтверждал авторство крика, но его жена рассказывала, что звуковики часто приглашали актера дописать какие-то голосовые эффекты для фильмов. И впоследствии Вули жутко хвастался тем, что у него особенно хорошо получался смех, стоны и крики умирающих людей. 16 сентября 2003 года Шеп Вули скончался от лейкемии, а через 3 недели на экраны вышла первая часть «Убить Билла» Тарантино. В тот день во всех кинотеатрах мира, в каждом уголке мира, дважды на сеансах раздавался крик Вильгельма. Сегодня этот легендарный эффект можно обнаружить в самых неожиданных местах. Киноведы и киноманы составляют списки и компиляции всех криков Вильгельма. И, делая звук любимых фильмов погромче, до сих пор силятся расслышать предсмертный визг в исполнении Шепа Вули. Это хорош орать!